Оба-два, мастер спорта, Волочок Алексей. Сергей Спичак не дает обогнать держится. Время, время, их разделяет десятилетия. Лопачуку 35, Сергею 45 лет. Посмотрим, сможет ли опыт и возраст удержать соперника более младшего в этом десятилетия. Хотя по классу и по званию, я извиняюсь, а вот сегодня сегодня Атака! Единицы Гиллы а а а Колчовы! Польшал с голый! Наталя Андрюшов уступил Денису! Ну, я думаю, он просто не навязывал борьбы по одной причине, потому что полтора года не сидел на мотоцикле. И он, чтобы не запускать проблем на трассе, просто уступил. Это нормально?

номер 4, как я почерок область, я 17-5. Владислав Васильев, пятая позиция в классе Вот я не другую Итак, вот они отдыхают. Нет, не Итак, Виталий Морозов uh, проезжает мимо на нас. Он помыкает летом.

Open 2, Мороз Мороза пересекает финишную линию и уходит на середной круг. Небольшой дождик сегодня вот так вот он идет. По по-русскому обычаю это... Да? Да? Хорошо, это очень хорошо. Доброе начинание, день рождения клуба. Сегодня первый раз Мы на этой трассе проводится соревнование.

если бы у него не было, была бы очень интересная борьба, была бы настолько она была бы. безумная, мы думаем, что это еще Сейчас их Вадим, номер, я у Вадика стараюсь 2009 года, когда 9-летним мальчишкой он ездил, на 65 кубиков. Сейчас Вадику 14 лет, и он чисто на 125-клубовом байке третьим, третьим за мастерами спорта. Вадика 1-й разряд. Владимир Владислав Сейчас он пытается поколебать Сергея, Сергея, поколебать Сергея, поколебать Сергея, поколебать Сергея, поколебать Сергея, поколебать Сергея, поколебать Сергея,

Мы с Итак, Т-61, первый разряд. 14 лет парню! Буквально еще, вот я его делу. 6 лет назад почистил, в этой как видел, в Симферополе. За 6 лет он едет за мастерами спорта. Обогнал нашего соотечественника, замечаемого Тихачева Антона. Но Антон не сдается, смотрю, старается, старается сократить расстояние. Ну сейчас будет выигрыш тот, у кого хватит больше выносливости. Как психологической, так и физической. Итак, сейчас Сергей вошел, о чем я говорил, я тут взял Слава у вас это все впереди, это и надо.

Италия Андрюшова, Россия-Сторона, Италия. Ожидает разделки. какие Каждый барбак. Следующий барбак. Следующий барбак. Следующий барбак. Ааа, барбак. Ааа, барбак. Ааа, барбак. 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 Как положено монокросик, накруг, обычно поплет пропускает, чтобы не приехали. У них там борьба, и мы мы а его не можем, поэтому мы пропускаем. Это нормально, это приветствуется. Даже в... есть такой флажок синего цвета, который показывает круговому, для того, чтобы он не совершил эти действия, пропустил соперника более сильно. Итак, Галерий, На большой полететь. Опереди своего ученика, а, здесь, а... И вот и Пытается сократить вот, вот, расстояние, и идущим в его классе вот, э, в Сергей сейчас занимает первую строчку в этом заезде, в классе Open 2 35 45. И Лапачок Алексей на второй позиции. между ними в районе 40 метров. И Гусер приезд, Гусер его на себя. И заезда заезд. И За Гусер И еще И так мягко, аккуратно, спорта попадают. Вот так четко надо, чтобы дыхание. Не растягивались на лапом, коленями, по Вот это вот правильное попадание сохраняет силу спортсменов, для того, чтобы ехать очень быстро великим уважением к его отцу Питеру, за то, что воспитал молодого человека. Я говорю, я помню его буквально маленьким мальчишком, один такой Мишка Агапов, в нашем клубе. И вот сейчас уже вот ему 14 лет, и он чисто в опыне на третьей позиции. Виталий Морозов. Трикачёв Антон чисто за дочек колокола. Ходил от платформы за 17 тысяч килограмм. Италии Морожер славил хоть никогда, наверное, или вправо, или упал, или по его. А здесь все умеет. Итак, полегче, Востопаль! Мы почували все! Положим первый номер полеем! И мы надо знать, не считаем, чтобы выдать первое место. Иначе мы все наоборот. И надо поддержать дневника. Чтобы он его а не победил, он полезный

Законяет силу, волю, характер И вот Децик Вадим Уходит в трестовую секцию Третья позиция в сегодняшней занятии Прикачевый Антон Идет из высокой позиции Скажу о том, что вот в этой занятии Децик Вадим отыграл У Прикачева Антона после неудачного падения После вот этой Повороты И Децик обошел в первом занятии И пришел в третьем своем классе

Чисто к своей Наверное, он дает второе место. Уже судья показывает на финише табличку. Два труба на финише. Осталось где-то порядка двух трубов. И за секцию пришел престоле выходит Фесик Вадим из Суперска, Спасибо ему большое еще раз и его отцу Игорю за то, что они отстояли. Мы это многочасовую проекту на границе. Приехали, поддержали Артумаева Владимира и Приновацию. Спасибо огромное. Всем, всем иногородним, ребятам, всем крымчанам, спасибо, Севастопольцам. Тут есть, как коллеги, всем организаторам, кто участвовал в этом. Ну и, конечно же, вам, зрителям, огромное спасибо. И я прошу зрителей поддержать видео. Заметь себя. Видели вам спасибо огромное! Всех успел! А Архидейские коллеги, без вас на этот кросс ничто, это честно. Мы не заигрываем перед вами, это так есть. Спасибо огромное. Итак, один кросс мы показываем сейчас. Финиша Денису Литину уже показывал. И Денис Литин выходит на последний круг. Последняя секция его. Это кросс, а последний круг. Спасибо. номер 31. Литин, Итак, да, Лопашита Алексей, Гевостопор, вами Лопашита Сергея! Лесс, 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 Дексик Вадим выходит, третья позиция у него, сейчас он его сохраняет, и наш гость из Туропинска-Секундарской области уходит за последнюю секцию, и все. И если он приедет а, финиширует, значит у него третье место. Прикачев Антон, четвертая позиция, но до финиша еще далековато. но друга, и говорить о том, что он будет четвертым или третьим, очень сложно, все может поменяться в одну секунду спорт, мотокросс, технический, технический вид, в зависит все, от пилота, но от техники. Социальные. Денис Дмитриев, физика борьба с Первое место! Ура! Парень один из тех, кто поддержал создание молодежной сборной. И мы с Разумаемым Владимиром совместно будем создавать эту молодежку. И Денис Медвин с удовольствием согласился поучаствовать в этом клубе. И давайте все расходим для того, чтобы привлечь как можно больше людей, молодежи. Андрюша Виталий, вторая позиция. Лопачук Алексей, первая позиция, тоже первый мастер спорта. Вот два, четвертая позиция. Четвертая позиция. Сергей, вторая позиция, вот 2. Ну так. Виталий Морозов, третья позиция, вот 2 позиция Итак, заканчиваем заезд класса Оба. И сейчас готовятся на старт спортсмены класса ветеранов.